Виды плинтуса в ремонте. Первое – ПВХ плинтус. Как в квартире у вашей бабушки. Дешевый, все время отваливается, смотрится не очень. Из плюсов можно спрятать кабель. Второе – Г-образный плинтус. Очень минималистичный, стоит недорого, монтируется легко, выглядит классно. Из минусов нужна хорошая подготовка стен, потому что он покажет все неровности. Третье – плинтус под покраску из дюрополимера. Он бывает разной формы, и его можно покрасить в любой цвет. Из минусов его монтаж выходит дороже. Четвертое – теневой плинтус. Смотрится аккуратно, в него можно вмонтировать подсветку. Из минусов это дорого, потому что требует сложной подготовки. А любой из этих видов плинтуса ищи на этом сайте.